Ну как это можно? Не понимаю. Просто кругом идет голова. Все время пустые, пустые слова. Меня точно облаком окружают. Цветистые, пестрые, равнодушные. Они кувыркаются в тишине. И ты их, словно шары воздушные, целыми гроздьями даришь мне. Люди о ком-то порой говорят. Необязательный, необязательное. Какие противные прилагательные. Я выбросил к черту их все подряд. Выходит, что чуть ли не все пустяк. Слово дается, слово берется. Прости, но неужто тебе вот так и впрямь хорошо на земле живется? Возможно ли говорить уверенно? Приеду, сделаю, буду звонить. Без тени сомнения говорить и знать, что ни грамма не будет сделано. И не смущаясь, и в малой мере плыть дальше, зная наверняка, что где-то ждут твоего звонка, что кто-то в твои обещания верит. Пустые слова. Пустые слова. Фальшивые копии слов счастливых. Красивая, точно люпин трава, и зло недоброе, как крапива. Слова до последних минут моих, верность, любовь и счастливая дата. Ты так легко произносишь их, что даже становится жутковато. А в шатких местах у тебя готово честное слово. Ну не смешно ли? Зачем произносится честное слово? А все остальные лживые, что ли? Жизнь как придуманная история, слова точно мыльные пузыри. Зачем тебе вся эта бутафория? Ответь мне, шут тебя подери. А впрочем, за все говорят дела, которых как раз-таки не бывает. Душа, не рождающая тепла, только пустые слова рождает. Но мира не будет меж мной и ими. Пойми, на что-то одно решайся. Или же ты расставайся с ними, или со мною ты расставайся.